Вы когда-нибудь просыпались с ощущением, что во сне вы пережили что-то настолько реальное, что казалось, что это происходит именно в этот момент? Яркие сны – это гораздо больше, чем просто творение нашего разума во время сна. Это настоящие порталы в высшие духовные измерения, соединяющие наше сознание с тонкими планами существования, к которым мы обычно не можем получить доступ в состоянии бодрствования. Представьте, что вы просыпаетесь, помня каждую деталь, каждый цвет, каждое ощущение сна, настолько сильное, что оно остается с вами на несколько дней. Такой опыт не случайен. Фактически, люди, которые духовно пробуждаются, часто сообщают о значительном увеличении количества этих подробных, наполненных символизмом снов. Как будто Вселенная использует этот язык снов, чтобы передать нам важные сообщения о нашем жизненном пути. Каждый символ, появляющийся в наших ярких снах, несет в себе уникальное и личное значение. Например, сон о воде может символизировать наши самые глубокие эмоции. Спокойное море предполагает внутренний покой, а бурная вода может указывать на эмоциональные конфликты, которые необходимо разрешить. Удивительно, как наше подсознание работает с этим богатым символическим языком, направляя нас на пути к самопознанию. Во время этих особых снов многие люди сообщают о встречах с ушедшими близкими, получают послания утешения и руководства. Этот опыт настолько силен, что может принести чувство покоя и разрешения вопросов, которые казались безответными. Наши сны словно открывают временное окно, где завеса между мирами становится тоньше, позволяя это особое общение. Яркие мечты также могут служить настоящей картой нашего будущего. Сколько историй мы слышали о людях, которые мечтали о важных событиях еще до того, как они произошли. Эта способность предвидения снов не является простым совпадением. Это один из многих даров, которые проявляются, когда мы начинаем духовно пробуждаться. Это похоже на доступ к космическому GPS, который помогает нам ориентироваться в жизни. Существуют определенные методы, которые мы можем использовать, чтобы усилить эти особые сны. Например, ведение дневника сновидений рядом с кроватью – мощная практика. Проснувшись, прежде чем взять в руки мобильный телефон или встать с постели, запишите все, что помните из сна. Со временем вы начнете замечать более глубокие закономерности и значения в своих снах. Медитация перед сном также может значительно повысить яркость наших снов. Потратьте несколько минут, чтобы успокоить свой разум. Глубоко вздохните и настройтесь на то, чтобы вспомнить свои сны. Вы можете положить рядом с кроватью кристаллы, такие как аметист или розовый кварц. Известно, что они усиливают впечатление от сновидений и облегчают их вспоминание. Яркие сны часто приводят к творческим решениям проблем, которые кажутся невозможными в течение дня. Великие изобретатели и художники, такие как Томас Эдисон и Сальвадор Дали, обычно вздремнули, чтобы получить доступ к состоянию расширенного сознания, когда ответы приходят легче. В такие особые моменты наш мозг как будто имеет доступ к универсальной библиотеке знаний. Интересная особенность ярких снов заключается в том, что они могут помочь нам безопасно и постепенно пережить травматические переживания. Во время сна наш разум создает сценарии, в которых мы можем противостоять страхам и разрешать конфликты без рисков реального мира. Это естественный процесс исцеления, который происходит, пока мы отдыхаем. Развивая нашу связь с яркими снами, мы начинаем понимать, что они следуют своего рода хронологии, подобно главам в книге, рассказывающей нашу духовную историю. Каждый сон связан со следующим, формируя более обширное повествование о нашей личной эволюции и нашей цели в жизни. Особого внимания заслуживают животные, которые появляются в наших ярких снах. Они часто представляют аспекты нашей личности или конкретные послания Вселенной. Волк может символизировать нашу дикую, интуитивную сторону, а бабочка – трансформацию и обновление. Каждое животное несет в себе древнюю мудрость, которая может направлять нас. Синхронность между нашими яркими снами и событиями жизни наяву – еще один увлекательный аспект. Вы когда-нибудь мечтали о ком-то, а на следующий день неожиданно встретили этого человека? Эти совпадения на самом деле являются признаками того, что мы больше настроены на универсальный поток энергии и информации. Когда дело касается ярких снов,
важно сохранять открытый и восприимчивый ум. Иногда сообщения поначалу могут показаться запутанными или слишком символичными. Но со временем и практикой мы начинаем развивать свой собственный язык интерпретации. Это похоже на изучение нового языка, языка души. Яркие сны также могут связать нас с нашими невидимыми духовными наставниками и наставниками. Многие люди сообщают, что во время этих встреч во сне они получали глубокие учения, как будто посещали во сне духовную школу. Это знание обычно сопровождается чувством глубокой мудрости и безусловной любви. Говоря о духовных наставниках, знаете ли вы, что существуют определенные признаки, указывающие на то, что мы получаем руководство с духовного плана? Иногда это руководство приходит через ясные и точные внутренние голоса, которые, кажется, шепчут именно то, что нам нужно услышать в данный момент. Этот внутренний голос, который иногда шепчет в самые тихие моменты, это не просто наше воображение, это одна из самых мощных форм духовного руководства, которые мы можем получить. Многие люди испытывают страх, когда начинают яснее воспринимать этот внутренний голос, но важно понимать, что это естественный признак расширения сознания и духовного развития. Многие не знают, что эти внутренние голоса имеют очень специфические характеристики, которые отличают их от других типов мыслей. Они часто появляются внезапно, принося ясность и мудрость, которые, кажется, исходят из места гораздо более глубокого, чем наше сознание. Это как получить совет от мудрого и любящего наставника, который точно знает, что нам нужно услышать в данный момент. Одной из наиболее поразительных характеристик этого внутреннего руководства является сопровождающее его чувство покоя и уверенности. В отличие от тревоги или страха, которые могут порождать спутанные и взволнованные мысли, истинный внутренний голос приносит с собой глубокое спокойствие. Как будто даже посреди хаоса существовал внутренний маяк, направляющий нас на правильный путь. Есть практические упражнения, которые мы можем выполнять, чтобы развить эту связь с нашим внутренним голосом. Например, каждый день выделяйте несколько минут на то, чтобы спокойно посидеть, глубоко подышать и задать своему высшему «я» конкретный вопрос. Ответ может прийти в разных формах. Слова, ощущения или даже ясные мысленные образы, которые несут необходимые указания. Интересно наблюдать, как усиливается это внутреннее общение в решающие моменты нашей жизни. Когда мы собираемся принимать важные решения, этот голос обычно проявляется более четко и настойчиво. Это те моменты, когда что-то говорит нам не идти по определенному пути или призывает нас позвонить кому-то конкретному именно в этот момент. Развитие этого внутреннего осознания также связано с нашей способностью доверять себе. Чем больше мы практикуемся прислушиваться к этому руководству и следовать ему, тем яснее оно становится. Это похоже на настройку радио. Сначала могут быть некоторые помехи, но со временем сигнал становится все более четким и надежным. Многие люди обнаруживают, что их внутренние голоса обладают собственной личностью. Некоторые описывают его как материнский и гостеприимный голос, другие – как мудрое и древнее присутствие. Эта личная характеристика духовного руководства показывает, как Вселенная уникальным образом общается с каждым из нас, уважая нашу индивидуальность и наш собственный путь развития. Интересным аспектом является то, как этот внутренний голос часто предупреждает нас о будущих ситуациях. Сколько раз у вас возникало такое сильное, интуитивное предчувствие по поводу чего-либо, а затем вы обнаруживали, что были абсолютно правы. Это происходит потому, что наше внутреннее руководство имеет доступ к гораздо более широкому полю информации, чем наше обычное сознательное восприятие. Практика автоматического письма может стать мощным инструментом для развития этого общения. Возьмите блокнот, расслабьте ум и начните писать, не осуждая и не подвергая цензуре то, что появляется. Многие люди удивляются глубине и мудрости сообщений, которые они получают с помощью этого простого, но эффективного метода. Важно отметить, что этот внутренний голос никогда не побуждает нас причинять вред себе или другим. Если вы слышите что-то, что предполагает причинение кому-то вреда или вызывает страх и беспокойство, знайте, что это не ваше истинное духовное руководство. Настоящий внутренний голос всегда сопровождается любовью, мудростью и уважением к жизни.
Развитие этого внутреннего осознания также связано с нашей способностью присутствовать в текущем моменте. Чем больше мы можем отпустить беспокойство о прошлом или тревогу о будущем, тем яснее мы сможем услышать то руководство, которое всегда доступно, чтобы вести нас. Существуют физические признаки, которые часто сопровождают эти внутренние сообщения. Некоторые люди сообщают о покалывании в макушке головы, другие отмечают расширение в центре груди или ощущение тепла в руках. Это способы, с помощью которых физическое тело регистрирует эту более тонкую духовную связь. Музыка может стать отличным союзником в развитии внутреннего восприятия. Мягкая инструментальная музыка или звуки природы помогают создать идеальную среду для настройки на наш внутренний голос. Музыка словно помогает очистить канал связи между нашим сознанием и вселенской мудростью. Интересное открытие заключается в том, как наша диета может влиять на способность слушать себя. Легкая диета, богатая натуральными продуктами и чистой водой, обостряет наше восприятие. Как будто наше физическое тело стало более совершенной антенной для улавливания этих тонких частот. Говоря о тонких восприятиях, замечали ли вы когда-нибудь, что иногда это внутреннее руководство сопровождается очень ясными видениями или мысленными образами? Наш третий глаз словно начал пробуждаться, открывая новый канал связи с духовным планом. Духовные видения представляют собой одно из самых необычных переживаний на пути к пробуждению сознания. В отличие от простого воображения, эти видения возникают с впечатляющей ясностью и яркостью, как будто перед нашим внутренним взором открывается невидимый экран, раскрывающий послания и символы из Вселенной. Многие люди начинают получать первые переживания видений во время медитативных практик. Как будто благодаря успокоению ума открывается занавес, открывающий более тонкие измерения реальности. Эти видения могут проявляться в виде ярких цветов, сложных геометрических символов или даже целых сцен, несущих важные послания для нашего духовного путешествия. Удивительным аспектом видений является то, как они часто представляются через универсальные символы, выходящие за рамки культуры и эпох. Например, спираль, появляющаяся в видениях людей из разных уголков мира, символизирует духовный рост и эволюцию. Как будто существует визуальный язык, общий для всего человечества, ожидающий, чтобы его заново открыли благодаря этому опыту. Развитие способности видеть видение тесно связано с активацией третьего глаза или межбровной чакры. Существуют определенные практики, которые могут помочь в этой активации. Например, визуализация света цвета индиго между бровями во время медитации. Со временем и при регулярной практике многие люди замечают значительное улучшение своих способностей получать и интерпретировать эти визуальные сообщения. Видения также могут появляться в неожиданное время суток, как вспышки прозрения, которые приносят ответы на важные вопросы в нашей жизни. Случалось ли когда-нибудь, что вы делаете что-то рутинное, и вдруг у вас возникает четкий мысленный образ, который решает проблему, которая вас беспокоит? Это обычная форма проявления этих символических откровений. Интересно отметить, что некоторые видения сопровождаются специфическими физическими ощущениями. Многие люди сообщают о ощущении легкого давления в области лба, покалывания в макушке или чувства расширения в груди, когда они получают эти визуальные сообщения. Это признаки того, что наше физическое тело приспосабливается к получению этих более тонких частот. Преобразующая сила видений заключается в их способности мгновенно и целостно передавать сложную информацию. Один символический образ может содержать множество слоев смысла, которые раскрываются, когда мы над ним размышляем. Это похоже на получение полной загрузки информации, которую наше сознание постепенно расшифровывает. Некоторые люди обнаруживают, что им легче получать видение в определенных условиях или в определенное время. Например, природа с ее чистой и жизненной энергией может стать мощным катализатором этих переживаний. Священные места, такие как древние храмы или место силы в природе, также могут улучшить нашу способность получать эти визуальные сообщения. Практика интуитивного рисования может стать ценным инструментом для развития и записи наших видений. Даже если у вас нет художественных навыков, просто позвольте вашей руке выразить на бумаге то, что вы видите внутри, может помочь укрепить эту связь с духовным планом. Крайне важно вести подробную запись наших видений,
поскольку их полный смысл часто раскрывается только со временем. Символ, который сегодня кажется загадочным, может обрести смысл через несколько недель или месяцев, когда обстоятельства нашей жизни совпадут с полученным посланием. Кристаллы могут стать мощными союзниками в развитии этой дальновидной способности. Такие камни, как лазурит, аметист и кварц-индиго, традиционно связаны с активацией третьего глаза и могут использоваться во время медитации или храниться рядом во время сна для улучшения зрительных впечатлений. Интересное открытие заключается в том, как видение часто связано с другими аспектами нашего духовного развития. Например, многие люди замечают, что их видение становится яснее и чаще в периоды голодания или пищевого очищения, когда физическое тело становится легче и восприимчивее к тонким энергиям. Толкование видений – это искусство, которое развивается со временем и практикой. Важно доверять своей интуиции при расшифровке их значения, так как у каждого человека есть свой внутренний символический словарь. То, что изображение представляет для вас, может отличаться от того, что оно означает для кого-то другого. Видения также могут связывать нас с различными временными измерениями, позволяя заглянуть в прошлое или в будущие возможности. Люди нередко видят видение прошлых жизней или получают указания о будущих путях через этот визуальный опыт. Говоря о различных измерениях времени, замечали ли вы когда-нибудь, что некоторые из этих видений кажутся более интенсивными в определенное время дня? Многие люди сообщают о более глубоких и значимых переживаниях, особенно в ранние часы, между 3 и 4 часами утра. Вы когда-нибудь задумывались, почему часто просыпаетесь между 3 и 4 часами утра, даже без будильника? Это явление, известное как «духовный час», не является простым совпадением. Фактически, это конкретное время признавалось различными духовными традициями на протяжении всей истории как время особой связи с тонкими энергиями Вселенной. В этот особый период рассвета завеса между физическим и духовным измерениями становится тоньше. Это как если бы Вселенная создала для нас окно возможностей для подключения к более высоким частотам. Многие духовные мастера считают это время идеальным для медитативных практик и молитв, поскольку энергия планеты более спокойна и восприимчива. Интересное объяснение этому феномену дает традиционная китайская медицина, которая составляет карту различных органов и энергетических меридианов в зависимости от времени суток. Между 3 и 4 часами ночи меридиан легких наиболее активен, связан с божественным вдохновением и способностью получать духовное руководство. Как будто наше физическое тело в это время естественным образом настроено на более тонкие частоты. Это естественное пробуждение во время духовного часа часто сопровождается особыми ощущениями. Некоторые люди сообщают о необъяснимом ощущении покоя и ясности ума, другие замечают яркую энергию в окружающей среде или присутствие любви вокруг себя. Это признаки того, что наше тонкое тело более восприимчивы к духовным энергиям в этот особый момент. Есть определенные практики, которые мы можем выполнять, просыпаясь в это время. Вместо того, чтобы беспокоиться о прерванном сне, мы можем использовать эти драгоценные моменты для медитации, молитвы или просто осознанного дыхания. Удивительно, как всего несколько минут практики во время духовного часа могут оказать огромное влияние на наш день. Регулярность, с которой мы просыпаемся в это время, также может принести важные сообщения. Например, если вы переживаете период принятия важных решений в своей жизни, это пробуждение может быть призывом посвятить больше времени размышлениям и внутренней связи. У Вселенной есть свои тонкие способы вести нас, когда нам нужно особое руководство. Сны, которые мы видим перед пробуждением в духовное время, заслуживают особого внимания. Часто это сны, полные символизма и важных сообщений. Как будто наше подсознание пользуется этим моментом большей восприимчивости, чтобы передать ценную информацию о нашем жизненном пути. Интересным аспектом является то, как разные культуры интерпретируют это особое время. В христианской традиции, например, 3 часа ночи считаются временем особой благодати, связанной с воскресением. В буддийских практиках это считается благоприятным временем для глубоких медитаций и духовных прозрений. Современная наука также имеет свои объяснения этому явлению. Исследования показывают,
что в ранние утренние часы наше тело производит более высокие уровни ДМТ, известного как молекула духа. Это природное вещество связано с мистическими переживаниями и измененными состояниями сознания. Температура тела и уровень гормонов также демонстрируют уникальные закономерности во время духовного часа. Наше тело естественным образом более расслаблено. В нем меньше вырабатывается кортизола, гормон стресса, и больше мелатонина. Это особое физиологическое состояние может способствовать более глубоким духовным переживаниям. Ведение специального дневника для записи переживаний во время духовного времени может выявить интересные закономерности. Некоторые люди замечают, что чаще просыпаются в это время в определенные лунные циклы или в знаменательные даты. Как будто существует синхронность между нашими внутренними циклами и более крупными космическими циклами. Качество сна до и после такого пробуждения также заслуживает внимания. Многие люди сообщают, что после нескольких минут духовной практики в это время они могут вернуться к более глубокому и спокойному сну. Как будто этот краткий момент сознательной связи был необходим для гармонизации наших энергий. Чтобы максимально использовать эти особенные моменты, мы можем создать небольшой ритуал. Стакан воды рядом с кроватью, специальный кристалл для медитации или дневник для быстрых заметок – это практики, которые могут обогатить наш духовный опыт. Также важно то, как мы реагируем на это пробуждение. Вместо того, чтобы сопротивляться или беспокоиться о том, чтобы снова заснуть, мы можем приветствовать этот момент как подарок, уникальную возможность соединиться с высшими измерениями, когда мир молчит. Говоря о трудных ночных временах, некоторые люди могут испытывать в это время более сильные переживания, в том числе так называемые ночные кошмары. Хотя поначалу эти эпизоды могут показаться пугающими, они также несут важное послание для нашей духовной эволюции. Ночные кошмары, хотя на первый взгляд они могут показаться пугающими, имеют глубокое значение в нашем духовном путешествии. Они действуют как своего рода порталы для исцеления глубоких травм и высвобождения застоявшейся энергии в нашем энергетическом поле. Как будто наше высшее существо создает эти напряженные ситуации, чтобы помочь нам справиться со старыми эмоциональными блоками и преодолеть их. Многие люди не знают, но существует фундаментальная разница между обычными кошмарами и ночными кошмарами. В то время как кошмары – это переживания, которые мы можем вспомнить, когда просыпаемся. Ночные кошмары обычно возникают в состоянии между сном и бодрствованием, оставляя лишь остаточные ощущения и сильные эмоциональные впечатления. Как будто наша энергетическая система подвергается глубокой очистке. Во время этих эпизодов наше тело испытывает ряд интенсивных физических реакций. Сердце колотится, дыхание становится затрудненным, и мы чувствуем давление в груди. Эти физические проявления – не просто реакция на страх. Это признаки того, что старая энергия высвобождается из нашей системы. Это естественный процесс очищения, похожий на лихорадку, который помогает организму бороться с инфекцией. Время возникновения этих эпизодов также имеет значение. Многие люди замечают, что ночные кошмары усиливаются в периоды серьезных перемен в их жизни, таких как смена карьеры, прекращение отношений или моменты ускоренного духовного роста. Как будто этот опыт служит катализатором, помогающим нам обработать и интегрировать изменения, которые мы переживаем. Интересное открытие заключается в том, как определенные практики могут помочь нам превратить ночные кошмары в сознательный опыт исцеления. Например, техника «оставаться присутствующим» во время эпизода может помочь нам определить, какие аспекты нашей жизни требуют внимания и исцеления. Это похоже на то, что штатный терапевт работает с нами всю ночь. Символы и ощущения, появляющиеся во время ночных кошмаров, часто связаны с травматическими переживаниями из прошлого не только из этой жизни, но, возможно, и из предыдущих жизней. Вместо того, чтобы пытаться подавить или лечить эти переживания, мы можем научиться видеть в них возможность решить глубокие проблемы, которые мы несем в своей психике. Особого внимания заслуживает также связь ночных кошмаров с чакрами. Многие люди сообщают об интенсивных ощущениях в определенных областях тела во время этих эпизодов, обычно связанных с энергетическими центрами, которые нуждаются в гармонизации. Например, давление в груди может указывать на закупорку сердечной чакры,
а чувство удушья может быть связано с горловой чакрой. Есть определенные практики, которые мы можем выполнять перед сном, чтобы превратить ночные кошмары в более конструктивный опыт. Медитация с защитными кристаллами, такими как черный турмалин или аметист, может создать более гармоничное энергетическое поле вокруг кровати. Позитивные аффирмации и световые визуализации также могут помочь запрограммировать наше подсознание на более плавную обработку энергий. Роль духовных наставников в этих эпизодах фундаментальна. Многие люди сообщают о ощущении защитного присутствия во время или вскоре после ночного кошмара. Наши духовные наставники как будто наблюдают за всем процессом исцеления, следя за тем, чтобы мы не прошли через что-то большее, чем можем выдержать. Важность ведения дневника этих эпизодов нельзя недооценивать. Отмечая не только содержание ночных кошмаров, но также физические и эмоциональные ощущения, которые их сопровождают, можно выявить важные закономерности. Со временем мы сможем начать определять, какие ситуации или мысли вызывают эти переживания. Процесс интеграции после ночного террора также важен, как и сам опыт. Уделение на следующий день времени практикам ухода за собой, таким как ванна с морской солью, медитация или терапия, может помочь закрепить уроки и идеи, полученные за ночь. Это все равно, что дать нашей системе возможность полностью принять процесс исцеления. Диета также может существенно влиять на интенсивность и частоту ночных кошмаров. Легкая диета, особенно в ночное время, и сокращение количества стимуляторов, таких как кофеин и сахар, могут помочь нашему организму более плавно обрабатывать эти переживания. Это похоже на создание внутренней среды, более благоприятной для ночной духовной работы. Поддержка духовного сообщества может существенно повлиять на то, как мы справляемся с ночными кошмарами. Обмен опытом с людьми, пережившими похожие ситуации, помогает нам нормализовать и лучше понять эти эпизоды. Группы поддержки и кружки исцеления могут предоставить ценные инструменты и перспективы для нашего пути. Интересно наблюдать, как по мере нашего духовного путешествия природа ночных кошмаров имеет тенденцию меняться. То, что когда-то было просто пугающим опытом, теперь становится возможностью для роста и трансформации. Как будто наше высшее существо постепенно ведет нас к более глубокому пониманию наших внутренних теней. И вот мы подходим к концу этого пути понимания духовных переживаний во время сна. Каждое из этих проявлений, будь то яркие сны, внутренние голоса, видение, духовное пробуждение или ночные кошмары, представляет собой отдельный аспект нашего духовного развития, направляя нас к более расширенному и интегрированному сознанию. И теперь, когда вы знаете эти мощные признаки духовного пробуждения, пришло время сделать следующий шаг на вашем пути эволюции. Представьте, как может измениться ваша жизнь, когда вы начнете распознавать и сознательно работать с этими духовными проявлениями, происходящими во время сна. Вы когда-нибудь задумывались о том, сколько важных сообщений вы могли пропустить, не обращая внимания на эти знаки? Насколько ценное руководство пытались дать вам ваши духовные наставники через яркие сны, внутренние голоса или видение? Настало время пробудиться к этой более глубокой реальности. Что мешает вам глубже погрузиться в свою духовность? Это страх перед неизвестностью. Или, возможно, тот голос эго, который пытается рационализировать все мистические переживания. Помните, вы гораздо больше, чем ваше физическое тело и рациональный разум. Вы духовное существо, имеющее человеческий опыт. Как насчет того, чтобы начать вести дневник духовного опыта сегодня? Записывайте свои мечты, записывайте те сильные интуиции, которые вы получаете, документируйте свои видения и переживания во время духовного часа. Со временем вы обнаружите невероятные закономерности и глубокие послания, которые посылает вам Вселенная. Готовы ли вы превратить даже самые сложные переживания, такие как ночные кошмары, в возможности для исцеления и роста? Помните, на духовном пути не бывает случайностей, все имеют высшую цель в нашей эволюции. Если этот контент тронул ваше сердце, не держите его в себе. Поделитесь с близкими, которые также стремятся к духовному росту. И не забудьте подписаться на канал и включить уведомления. У нас есть еще много преобразующих знаний, которыми мы поделимся с вами в ближайшие недели.
Давайте вместе отправимся в это путешествие самопознания и духовной эволюции. Первый шаг за вами. Нажмите кнопку «Подписаться» прямо сейчас и начните менять свою жизнь с помощью этих древних знаний, которыми мы делимся здесь, на канале.